Здравствуйте, друзья мои, с вами как всегда Доктор Харт, и в сегодняшнем видео я расскажу вам немного полезной информации о новом выпуске «Что было дальше», где гостями стали Слава Комиссаренко и Атар Кушанашвили. Сегодня расскажу вам про все отсылки, шутки и многое другое, о чем вы, возможно, не догадывались или не заметили. Это видео начнем с разбора первой части выпуска со Славой Комиссаренко. Рекламу они первую сделали с пародией на клип Джима Керри, который в свое время стал мемом, а Илья Макар окончательно уже утвердился в роли нового резидента. Что было дальше? Итак, по закону жанра, давайте же начнем. Передача стала хорошей, доброй, настоящей, дружеской передачей. По последним выпускам понятно, что у нас ни одного уже давно не было. Этот момент показывает то, что в какой-то степени говорил Хованский в своем видео, что они очень часто начали звать своих знакомых, друзей юмористов. Я думаю, это связано с тем, что ребята просто тянут хронологию своего шоу, чтобы в какой-то момент бах и вставить хайповых гостей, как это было с Ивлеевой и Тимати. Как в мультике, просто вот так вот едем навстречу приключениям. Вот да, и мы вот так вот. Тут небольшая отсылочка на старый советский мультфильм «Волшебное кольцо». Но я могу и ошибаться, потому что не факт. Вот такой вот мамкин я разборщик. Кстати, вторая реклама у ребят была на тему Spotify вместе с МТС, но меня больше интересует Spotify. Недавно Spotify официально появились в России. За короткое время Россия принесла больше всего новых подписчиков за квартал. Из-за этого акции Spotify поднялись в цене на 7%. На акциях зарабатывает компания Avalon и ее инвесторы. Они покупают акции на падении курса и продают на пике. В команде этой компании лучшие финансисты и аналитики, которые умеют делать кэш. Пока не поздно, ты можешь стать инвестором компании Avalon и зарабатывать 1,3% к вложенным средствам ежедневно. Офис компании находится в Москва-Сити, также у них есть горячая линия, где ответят на все твои вопросы. Они берут всю ответственность на себя, чтобы ты был уверен в завтрашнем дне. Пройди регистрацию по ссылке в описании и начни зарабатывать уже сейчас. И короче мы едем, и вот получается за нами едут еще 3 машины, и в какой-то момент они вот так вот... Нет, не прям за нами, тоже, видимо, из Беларуси из люди них огонь, кто-то на гитаре решили. стоит, играет, да? Отсылка за отсылкой. Здесь Макар отсылает на фильм «Безумный Макс. Дорога ярости» с моментом погони. Давайте же глянем. Потому что наш Чик-Чирик со всем миром переругался. И нам никуда нельзя, понимаете? На фоне всей ситуации, что происходит сейчас в Беларуси, это очень и очень годная шуточка. И вот он типа говорит: я за власть не держусь вообще. Я вот народ мне скажет уходи, я сразу беру портфель и ухожу. Кто не помнит, где говорил Лукашенко эти слова, то для вас сделал небольшой отрывочек. Посмотрите и вспомните. Я пожизненно не буду за эту должность держаться. Как только народ откажется от моих услуг, я портфель под мышку и уйду. Пока вы меня не убьете, других выборов не будет. Белорусам без визы можно только в Тилем или Трямде. Это... Опять же отсылочка на старый советский мультфильм 80-х годов «Трям, здравствуйте». Давайте же на него глянем. Я целую страну выдумал. Тили-мили, Трямде. Я не закончил. Видели? Я не договорила. Это отсылка на мем «Я не договорила». Странно, что Хованский докапывался, что ребята используют мемы неправильно. Вот момент, вот чел вставил мем. Я сразу его понял и посмеялся, и он был реально к месту. А человеческого сочувствия нет в казахстанцах, что ли? Или что? Макарыч, а Я ты... поехал. Давай. Мне кажется, что это действие будет теперь в каждом выпуске, потому что это уже клише. Да, и отыгрывает он это неплохо. Попала птица. Нурлан не лететь, плохой пример. Обожаю, когда Тамби изображает диких казахов с таким вот акцентом. Это все так весело залетает, особенно когда Нурлан сам посмеется, а потом поворачивается типа к гостю с недовольным лицом. Идут клубы дыма, чуть ли там не срабатывает пожарная сигнализация. В халат. Как Рик. Небольшая отсылочка на сериал Рик и Морти, но это для тех, кто не смотрит мультфильмы, но думаю, многие зрители моего канала знали, о чем тут идет речь.
Ванюша тот из первого. В первых 4 выпусках. Я которые кальяны, я люблю были. кальяны. Лучики добра, вот этот. Кто не узнал, это один из резидентов шоу стендап, когда оно еще было в другом месте. Давайте глянем на отрывок, который пародировал Тамби. Я очень люблю кальяны. Я безумно люблю кальяны. Я люблю кальяны настолько... В общем и целом я заметил, что когда приходят комики, то их никогда не чморят, что на самом деле неприятный момент. Потому что создается впечатление, что даже с нормальными ребятами, которые не комики, как, например, Анатолий Цой, Уткин, Джиган, они как-то говорили разные шутки, приколы, даже некоторые моменты были, где говорили прямо о конкретных недостатках и подобном таком. Но вот с комиками таких вот шуток вообще не услышишь. Что с Ваней, Славой, Павлом. С Ваней и со Славой не было заезженных приколов про то, что они друг на друга похожи. Хотя на прожарках такие шутки вообще классно залетают. Но в целом, я думаю, мою мысль вы поняли. Но другая деталь, на этот раз более позитивная, чем прошлое, то, что все комики приходили с какими-то заготовками, а тут пришел Слава Комиссаренко, который просто высказал свою реакцию на политическую ситуацию в своей стране. И она одна уже была смешная, без каких-либо заготовок. Хотя это, скорее всего, была заготовка в виде накипела. На этом однозначно лайк, подписка, я думаю, мысль вы уловили. По поводу концовок Тамби, как обычно в этом плане, в глухом аутсайде. Макар что-то тоже немного отъехал, если бы не его клише в виде «ладно, ребят, я поехал», то смеха бы как такового не было. Рептилоид сделал прикольно, но, к сожалению, не смешно. Если бы Нурлан не начал бы эту тему, что реально такие типы есть и все, что было дальше, то также бы, думаю, пролетело. Хотя, если по концепции шоу, они вроде просто должны придумать концовку, и она не обязательно должна быть смешной. А вот Щербаков, что странно, сделал очень смешные версии, хотя на вкус и цвет товарища нет, поэтому осуждать никого я не буду. Честно говоря, это был такой выпуск, который нужно просто выпустить. Вот такое бывает, что нельзя выпускать слишком хорошие, хайповые выпуски и делать какой-то трэш-контент. Нужно разбавлять это все, потому что шоу в таком темпе слишком быстро выдохнется, и обстановку нужно разбавлять такими вот выпусками, потому что зритель должен испытывать какое-то голодание от очень хорошего выпуска. И как обычно, ребята, если вам понравился подобный формат видеороликов, то обязательно подписывайтесь на мой канал. Я этому буду очень рад. А если вам просто понравился ролик, то также сильно я буду рад вашему лайку. В общем и целом, с вами был Доктор Хард. Всем покедова.